Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Александр Михаленко, и сегодня мы с вами находимся в Симферополе. Это Симферопольское водохранилище. Было очень много в ютубе комментариев, что творится в Крыму с водой, расскажи, покажи. В общем, сегодня мы здесь, буду вам показывать, что сегодня происходит с Симферопольским водохранилищем. Я уже 2 дня живу в Симферополе, пытаюсь отсюда выезжать в какие-то другие города, чтобы снимать для вас видеоблоги интересные, которые, надеюсь, вам нравятся. В общем, проблемы с водой действительно присутствуют. Воду в Симферополе дают по графику утром и вечером. Этого очень не хватает, и вода еще такого сомнительного качества. Я набирал полную ванну воды, и когда набираешь, остается на дне такой желтый осадок. Сама вода тоже бывает, иногда течет с каким-то непонятным запахом. В общем, вот такая, друзья, водичка. Приходится все покупать в магазине, но каждый день покупать воду — это довольно-таки затратно для всех жителей будет. Поэтому как будет решать проблему, неизвестно. Все надеются на дожди. Буквально неделю назад были сильные дожди, но, как видим, водохранилище не наполнилось от этих дождей. Не знаю, как они решат проблему, хотя бы немножко, надеюсь, решили. В Крыму на данный момент пересохло уже много рек, озер, особенно в нашей стороне, там где Судак, Солнечная долина, Коктебель, там вообще сухие озера состоят. Также в Зеленогорье есть это озеро, оно вообще полностью пересохло. Если доберусь, то обязательно вам покажу. Мы сейчас с вами шагаем по дну Симферопольского водохранилища, чтобы вы понимали, когда-то здесь была, друзья, вода. Но сейчас, видите, какая почва, она вся рыхлая, вся высушена. Видно, что в Крыму действительно есть засуха, что есть такие проблемы. Много погибает сейчас деревьев. И вот такая печальная картина нас встречает здесь. Вот это все должно быть в воде, вот по вот эту кромочку. Чтобы вы понимали, уровень воды очень-очень упал. Осталась вот такая небольшая лужица. Насколько ее хватит, месяц-два, неизвестно. Вышло солнышко, уже, кстати, у нас закат, чтобы порадовать нас своими лучами. Вот, друзья, нашел какой-то источник, который идет прям в это Симферопольское водохранилище, который наполняет его, но своими размерами он, как видите, не внушает. Откуда идет вода, непонятно, потому что дождей в эти дни не было здесь. Вот такой небольшой приток. Кстати, хочу заметить, что здесь много мусора. Разные бутылки, пакеты какие-то, салфетки. В общем, мусора здесь действительно много. И пока вот водохранилище находится в таком состоянии, пока оно не наполнилось водой, его можно убрать. Даю идею администрации города Симферополя. Можно почистить дно, собраться каким-нибудь субботником. Приглашайте меня, я тоже приду. И все уберем дно Симферопольского водохранилища, пока оно снова не наполнилось водой. Я надеюсь, что оно наполнится еще водой. Как хотят решить проблему с водой в Крыму? Хотят пробурить 2 скважины, но скважины бурить, сами понимаете, на такое количество людей воды, думаю, тоже хватать не будет. Слышал еще такую новость, что хотят в Николаевке, это рядом с Симферополем, 30 километров, поставить опреснитель. Но опреснитель, что поставить, нужно 15 миллиардов рублей. Сами понимаете, какие суммы неподъемные. И чтобы его построить, нужно где-то 2-2,5 года. Поэтому как это все будет решаться, непонятно. Сейчас одна надежда на дожди. Вот тут какие-то тучи там, они уж очень похожи на дождевые. Надеюсь, что пойдет дождь, хотя бы немножко наполнит водохранилище. Здесь на дне вот такие, ой-ой-ой, как видим, здесь на дне прям такие покрышки от машин старые валяются. В общем, однозначно его нужно чистить, это водохранилище. Сейчас постараюсь запустить квадрокоптер, показать вам все это с высоты, чтобы вы поняли его размеры. И пройдемся еще в ту сторону. Вот водохранилище вот здесь буквально заканчивается. Хотя еще туда метров 300 оно должно идти. Сейчас покажу, как там все заросло травой, кустарником, что тоже повлечет за собой какие-то проблемы. Вот это все, что я вам сейчас показываю, это было под водой. Здесь не было травы, не было вот этих кустарников. Здесь была вода из этого водохранилища. Как видим, оно очень высохло, потеряло много воды. Сами посмотрите, насколько упал уровень. И вон теперь же, где находится далеко от нас вода. А вот тут раньше была она. Видим еще по почве. Так что это, друзья, змея мертвая. Ходить здесь уже мне страшновато почему-то. Но как по почве можем видеть, что действительно здесь была вода. Встречаются какие-то ракушки здесь. Их довольно-таки много. Вот такие беленькие. Ну и видно, что это было дно.
Да, в Крыму действительно сейчас существует проблема с водой. Я надеюсь, что правительству Крыма ее удастся каким-нибудь способом решить. Даже такая версия ходит, что хотят реку Салгир как-то перерабатывать эту воду и подавать ее в качестве бытовой в дома. Вся эта ситуация очень печальна. Вот наблюдать вот такое. Работы по бурению новых скважин для водообеспечения Крыма начнутся 12 октября. Об этом на совещании ситуации с водоснабжением сообщил глава республики Сергей Аксенов. В понедельник, в том числе и федеральные структуры, дополнительно приступают к работе. Мы планируем в кратчайшие сроки пробурить и оборудовать данные скважины, параллельно все работы, которые связаны с прокладкой водозаборов от этих скважин. Приступаем к процессу, сказал Сергей Аксенов. Премьер-министр России Михаил Мишустин в четверг сообщил, что правительство России выделит 5 миллиардов рублей Крыму на решение проблем с водой. На эти деньги будут строить новые объекты водоснабжения. Еще свыше 870 миллионов рублей будет потрачено на капитальный ремонт сетей водоснабжения, находящихся в аварийном состоянии. Принятый правительством проект распоряжения предусматривает деньги на мероприятия по снижению потерь в сетях водоснабжения. Речь идет об оснащении умными счетчиками воды, замене оборудования и ремонте аварийных участков сетей. Проблема водоснабжения и орошения земель в Крыму возникла в 2014 году, когда Украина в одностороннем порядке перекрыла воду из Херсонской области, поступавшую по Северокрымскому каналу, который обеспечивал до 90% потребностей полуострова. Сейчас жители и предприятия региона получают воду из местных источников. С 7 сентября в Симферополе и 39 населенных пунктах Симферопольского и Бахчисарайского районов начался третий и самый жесткий этап ограничения подачи воды из-за засухи и обмеления Аянского, Партизанского и Симферопольского водохранилищ. Питьевая вода подается по часам утром и вечером.
Вот такой у нас сегодня был небольшой видеоролик из Симферополя, из Симферопольского водохранилища. Крымчане, которые меня смотрят, напишите, как у вас обстоят дела с водой. Подают ее по графику, либо у вас она течет каждый час. И напишите, пожалуйста, как у вас водохранилища. Тоже пересохли, либо они хорошо заполненные. И приглашайте в гости, приеду к вам, сниму. Если у вас есть какие-то проблемы, не стесняйтесь, пишите в комментарии об этом. Ну а с вами был я, Александр Михаленко. Уже завтра мы встретимся на моем канале. В 18:00 выйдет новый видеоролик, поэтому подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить самое интересное из Крыма. Всем пока!